Но тут задумка относительно простая. Вот у меня заслонка для камина. Вот я взял на разборе на металлоприемке стекло огнеупорное от духовки. И сейчас я сделаю уголки. Я их специально закрепил на доске. Они немножечко, то что было, они немножечко не совпадают по размеру. Здесь подварю, отрежу лишнее, подварю и будем испытывать. В общем, приблизительный макет в сборе. Рамка, стекло и рамка, которая будет выполнять жесткость для заслонки, потому что заслонка из очень тонкого железа. Ну и как бы все. Это все обвариваем, привариваем. А еще будут две ручки. Тут ручка и тут ручка. Для того, чтобы ее можно было брать в установку. Привариваем, испытываем. И теперь осталась героическая задача помыть стекло. Ну а пока, в общем-то, уже прикольно. Даже так, даже при таком виде. Характер горения резко изменился, это видно. То есть либо так, либо вот так. Так гораздо спокойнее, без поддува. Ну, в общем-то, кому-то может быть как идея.